Меня зовут Габасова Эльвира, я врач-аллерголог клиники Гастроцентр. Насморк, сопли, которые беспокоят нас очень часто. Причины могут быть не только вирусные инфекции, но и аллергические. То есть это может быть аллергический ринит, либо сезонный, либо круглогодичный. Сезонный у нас наступает с наступлением весны, такими симптомами, как насморк, чихание, слезотечение. Ну и также в течение года вы можете жаловаться на такие симптомы. Для этого необходимо обратиться к врачу-аллергологу, для того, чтобы диагностировать причинно-значимый аллерген и подобрать лечение. Лечение у всех индивидуальное, поэтому только с врачом вы можете его подобрать.